смотрите новости, в студии Екатерина Карпухина. Здравствуйте. Завершились испытания вертолета Ми-38-2 в аэропорту Мирного. Винтокрылую машину тестировали в условиях низких температур. Помощь бизнесу. В Алдане пенсионерка написала бизнес-план мастерской по пошиву одежды и получила грант. День защитника Отечества и 8 марта. Сколько праздничных выходных ждет россиян в феврале и марте? Правительство России обсудит налоговые льготы для региональных операторов по обращению с твердыми коммунальными отходами. Речь идет о проекте закона, который предусматривает поправки в налоговый кодекс. Они освобождают региональных операторов от налога на добавленную стоимость и предоставляют субъектам страны права устанавливать для этих организаций ставку 0% по налогу на прибыль. Этот вопрос сегодня обсудят на заседании правительства страны. В повестке заседания есть и обсуждение законопроекта, совершенствующего регулирование игорной деятельности. Чтобы не допустить организацию азартных игр под видом букмекерской деятельности, предусматривается ограничение мероприятий, на которые в букмекерских конторах и тотализаторах могут приниматься ставки. А организаторов азартных игр, имеющих лицензию, хотят обязать размещать в доступном для посетителей месте действующую банковскую гарантию исполнения обязательств перед участниками игр. Индекс промышленного производства на Дальнем Востоке по итогам прошлого года составил 104,4%. Об этом сообщил полномочный представитель президента в Дальневосточном округе Юрий Трутнев во время пресс-конференции «Дальний Восток. Точки роста». По его словам, это в 1,5 раза выше, чем в среднем по стране. И такие темпы роста держатся уже несколько лет. При этом Трутнев недоволен показателями. Президент Владимир Путин поставил перед нами задачу – 6% роста, сообщил вице-премьер. По его словам, власти продолжат работу над ускорением темпов роста экономики в регионе. Более 65 миллиардов рублей вложат в развитие социальной инфраструктуры в регионе, строительство школ, больниц, детских садов. Кроме того, вице-премьер объявил, что в Минвостокразвития курировать развитие Арктики будет замглавы ведомства Александр Крутиков. Трутнев подчеркнул, что к развитию Арктики нужен особенный подход. И параллельно мы ведем работу по созданию условий для жизни людей в центрах экономического развития. Понятно, что там, где строятся предприятия, я уже сказал, что их более 180, а будет около 1500 уже сегодня. Думаю, что это количество будет увеличиваться. И надо делать так, чтобы там были больницы, школы, детские сады, спортивные комплексы. На эти цели выделено на 3 ближайших года в федеральном бюджете 65,2 миллиарда рублей. Будут построены 22 больницы, 31 школа, 33 спортивных объекта, 10 домов культуры. Ряд объектов уже завершено. И уже через пару лет в Якутии могут начаться испытания передвижного многофункционального комплекса жизнеобеспечения. Разработка получила название «Тундра», и ее презентовали на днях в IT-парке. Это небольшой вагончик на санях, изготовленный из очень легких современных материалов. Из-за малого веса его могут возить с собой одна оленеупряжка или один снегоход. В вагончике установлена тревожная кнопка для связи с МЧС, узлы обеспечения доступа в интернет, а также солнечная батарея и ветрогенератор. Проект планируют реализовать к концу 2021 года. Вот этот комплекс может предоставить и возможности для дистанционного обучения коллективных школ, и доступ в интернет для оленеводов, и повышение квалификации, обучения для взрослых оленеводов. Все это можно сделать реально. В принципе, проект обоснован. Сертифицированные испытания вертолета Ми-38-2 в аэропорту Мирного завершились. С 28 декабря по 23 января винтокрылую машину тестировали в условиях низких температур. Для этого из Московского вертолетного завода имени Миля в алмазную столицу прибыли 70 специалистов. Они провели 49 испытательных полетов, из них 19 на территории поселка Накын. Как показал себя вертолет и довольны ли разработчики полученными результатами, расскажет Мария Урцева. Вместе с последними холодами покидает алмазную столицу и вертолет Ми-38-2. Через несколько минут его загрузят в самолет «Руслан», на котором его доставят в Москву. Вертолет Ми-38-2 доставили в алмазную столицу в декабре прошлого года. Разработчики решили расширить летные характеристики этой модели. Для этого провели серию испытаний, заключительный этап которых прошел именно в Якутии. Летчики-испытатели говорят, лучшего места с экстремально низкими температурами для тестов не найти.
Если сейчас мы выполним задачу, оценим вертолет до температуры минус 50, то, значит, будут подтверждены тактико-технические характеристики, и, значит, вертолет получит сертификат летной годности вот в заданном диапазоне температуры эксплуатации. Сначала машину планировали испытывать в Якутске, но взлетно-посадочная полоса там оказалась не готова принять самолет «Руслан», на котором перевозили сам вертолет. Поэтому выбор пал на аэропорт Мирного. Для этого руководство вертолетного завода имени Миля заключило договор с Мирнинским авиапредприятием и авиакомпанией «Алроса». Для того, чтобы завод мог проводить техническое обслуживание в условиях аэропорта Мирный, пользуясь тем оборудованием, что использует авиакомпания «Алроса», и док теплый, где можно вертолет обслуживать. А также еще и авиакомпания «Алроса» выделяет вертолет Ми-8 для сопровождения. Месяц 70 специалистов Московского вертолетного завода тестировали винтокрылую машину. Выполнили 49 тестовых полетов, из них 19 в Накыне. Главный вопрос был, сможет ли воздушное судно завестись без прогрева при температуре минус 40. Подошли к завершению сертификационные испытания вертолета Ми-38. Прошли они очень успешно. Воздушное судно показало себя очень надежным, даже в таких экстремальных температурах. Воздушное судно подтвердило все необходимые расчетные параметры. Хочу добавить, что эта операция, она в принципе уникальна, чем она выполняется впервые. Мы помимо того, что выполнили испытания, мы еще отрабатываем процедуру перебазирования данного вертолета воздушным транспортом. По результатам летных испытаний конструкторы доработают масляную и систему кондиционирования. Итоги испытания вертолета уже передали в Росавиацию. Мария Урцева, Илья Засухин, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». К другим темам. В Нерюнгринском районе 94% домов оснащены приборами учета тепловой энергии. По состоянию на февраль в жилых домах, находящихся в зоне ответственности Нерюнгринской ГРЭС, осталось установить всего 21 общедомовой прибор учета тепловой энергии. Это 10 домов в Чульмане, 8 в Серебряном Бару и 3 в Беркаките. В Нерюнгре все дома с технической возможностью оснащены приборами учета. На сегодняшний день в районе 360 многоквартирных жилых домов уже оборудованы общедомовыми приборами учета коммунальных ресурсов. В оставшихся 245 домах либо отсутствует техническая возможность установки общедомовых приборов учета, либо объект признан аварийным и, как следствие, не попадает под критерий обязательного оснащения приборами учета. В Якутии появились займы для предпринимателей под низкие проценты. Например, до 5 миллионов рублей на приобретение оборудования могут получить бизнесмены, занятые в туризме. Как отметила министр предпринимательства, торговли и туризма Якутии Ирина Высоких в ходе отчета правительства в Усть-Алданском районе, предприниматели смогут воспользоваться займом для строительства или реконструкции туристических объектов, приобретения оборудования или мягкого инвентаря. Также Фонд развития предпринимательства региона вводит займы для ювелиров. Они смогут получить до 5 миллионов для приобретения производственного оборудования и пополнения оборотных средств. Но также весомую поддержку местный бизнес получает за счет грантов. Яркий пример из Алдана. Выйдя на пенсию, Любовь Николаева решила заняться любимым делом – пошивом одежды и изготовлением украшений. Женщина написала бизнес-план и получила от администрации района грант на открытие мастерской. С бизнес-вумен Алдана познакомились наши корреспонденты. Иван приехал из Тамота в Алдан для того, чтобы забрать отреставрированную шубу из мастерской. Конечно, всех тонкостей скорняжного дела молодой человек не знает, однако мужским взглядом новое одеяние подруги он оценил. Шуба нравится. Нравится. Мастерская Любови Николаевой единственная в Алдане. Реставрация меховых изделий, пошив жилетов, шапок, шуб и накидок. Мастерица умеет все. Заказы поступают от жителей не только района, но также республики и России. Любовь Акимовна сама человек творческий. У нее и дочери творческие люди. И вот дочь Яна у нее работала в крутом салоне где-то в Питере. Класс. Навыками работы с кожей и мехом мастерица овладела в детстве. Профессию, однако, связала с иной сферой. Любовь Акимовна учила детей физике. Выйдя на пенсию, решила заняться любимым делом в реалиях современности. Написала бизнес-план и получила от администрации района грант на открытие мастерской. Конечно, помог. Так вот эти машины, так, они же тоже и дорогие. Так.
дорогие. Одна вот эта головка стоит где-то около 40 с чем-то тысяч. На изготовление этого комбинированного пальто Любовь Акимовна затратила месяц. Немало усилий требовалось для того, чтобы поставить мех старой шубки. Одеяние в принципе готово. Осталось расшить пояс орнаментом из бисера. Заказы воплощают идеи мастера и клиента. К советам профессионала заказчики прислушиваются. Правда, ярких оттенков и контрастов зачастую побаиваются. Аппликации вот такие из разных кусочков. Они боятся, говорят, боятся быть детьми, будем как дети выглядеть. В предпринимательстве сложностей немало. Одна из главных связана с нехваткой мастеров. В цехе Любови Николаевой трудятся всего 2 специалиста. Елизавета Федотова вышивает корону для унтов. Кропотливая работа, требующая внимательности и сосредоточенности, займет порядка 2 недель. Ну, я очень многому научилась у Любовь Акимовны, потому что бабушки-то давно нету. Я шила, я даже тут ходила на скорняжные курсы в Алдане, где-то что-то научилась. Но оказалось, что я шью совсем не по правилам. Любовь Акимовна подумывает о проведении на базе своего цеха мастер-классов с целью передачи опыта тем, кто хотел бы оттачивать навыки скорняжного дела. Однако пока приступить к воплощению идеи в жизнь не позволяет занятость. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Бригада телевизионных работников Якутии готова к освещению первых зимних международных игр «Дети Азии» в Сахалине. До открытия крупного спортивного форума остается 2 дня. 9 февраля первыми на старт выйдут шорт-трекисты, лыжники и хоккеисты. Прямая трансляция по каналам НВК и «Мамонт» начнется с соревнований по шорт-треку из Дворца спорта «Кристалл». Наша телевизионная бригада вплотную работает с техническими судьями, персоналом, дирекцией игр и режиссером канала Матч ТВ Дмитрием Ястребовым. Сегодня оборудование развернуто в «Кристалле» и на стадионе «Спартак», где пройдет масштабное зрелищное шоу открытия зимних игр «Дети Азии». На освещение мероприятия будет задействовано 11 камер и квадрокоптер. Штаб работает в полную силу и готов выдавать качественное видео с острова Сахалин. Сигнал будет подаваться на спутник и распределяться уже по странам-участницам, которые заявили желание забрать сигнал. Естественно, это пойдет и на наших телеканалах нашей республики. Поэтому приоритеты мы такие поставили. То соревнование, которое идет в первую очередь, оно идет в прямой трансляции. Но 3 сигнала, они одновременно идут на коммутационный узел телекомпании ОТВ, и они записываются. В честь Дня защитника Отечества россияне в этом году будут отдыхать только 2 дня – в субботу и воскресенье, 23 и 24 февраля. А выходной день, выпадающий на праздник, перенесли на 10 мая. В Роструде напомнили, что предпраздничный день, 22 февраля, должен быть по закону сокращенным. Люди, работающие 5 дней в неделю, смогут уйти домой на час раньше обычного. На Международный женский день отдых у россиян продлится 3 дня с 8 по 10 марта. Телеканал «Якутия-24» продолжает следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.